Всем здорово, пацаны, с вами Дайтубер. Сегодня мы купили зажигалку с Моисеем, чтобы поджечь одну бумажку в нашем бункере. Кстати, вот так вот наш бункер выглядит. Там еще одна комната. Показываю бумажку. Сейчас мы хавали чипсы. Грибы с сметаной. Да, давай, прыгай. Ребят, скоро лето. Из всех девчонок с 8 марта. На дворе уже весна, пацаны. Уже надо к всему готовиться. О, ты нашел бумажку еще? Мы в дуэте, кстати, эту купили. Тут даже ветра нет. Ложим. Знаешь, нам надо кирпичей обустроить, чтобы не распространился огонь. Да? Да. Вот, возьми кирпич. Что за херня? Подержи-ка. А, не достаются, все. Они приклеились, прикинь. Сейчас, подожди. Хотя бы надо единственный какой-нибудь кирпич достать. Ребят, тут, короче, кирпичи все склеены. А, не. Один не отклеился. Один отклеился. Так, сверху накидываем бумажку. Давай. Это все по технике безопасности, чтобы ничего не распространилось. Давай еще. Что, соблюдайтесь? А вот же еще кирпичи. Мы что, сюда не ходим? А? О, нашел еще кирпич он. Так, надо закрыть. Нам единственный остался, а вон там я видел. Во, как раз. Давай сюда я подожду. Не надо. Еще. Будем греться. У него как раз обувь мокрая. Я хотел тут типа навес сделать, чтобы обувь грелась, но он говорит, чтобы потом без ботинков остаться. Ага. Ау, сам обжегся, сейчас другую камеру. Пошел процесс. Давай не кидаем каких-нибудь бумажечек. Блин, они влажные. Давай пакет возьмем, он тоже влажный. Пошел процесс? Да. Грейся пока что. Хорошечно. О, Если небольшой костер мы развели. да, просто вся бумажка загорится тоже. Сейчас возьму что-нибудь еще поджечь. Не, ну, по крайней мере, нормально. Дай, дай. Короче, я ему отдал эту жигу. Мы с ним договорились. Ну, дай пока что. Она стоила 17 рублей, кстати. Блин, быстро как-то. Можно? Берег. Что хотя бы греемся. Ну да. Вот эти вот маленькие окурки будут долго гореть. Блин, но обложка не горит. Ну все, пусть тут будет. Я положу пока. Не, я пока ее себе оставлю временно. Как домой пойдем, я тебе ее дам. Давай сейчас. Нет, давай чуть попозже. Я еще жечь буду, потому что вообще кайф, да? Ребята, ой, вообще. Вот это звуки. Грейся, пока я еще бумажек надерну. Возьму, ладно? Найду что-нибудь. Бумажки всякие. Кола. Пластик, кстати, хорошо горит, пацаны. Но нам нужен пустой. Вот, например. Давай сейчас не разжим. Так. Вот эта бутылка будет долго гореть. Ложим рядом. Чего? Все, расплавилось. Чтобы вот это подвинуть, чтобы так.
Давай. Кстати, то мы поджигали вот эту бутылку. Тоже рядом положим. Где жить? Давай. Подожди еще. Беру. Короче, все. Там заброшенный домик. Мы в него потом пойдем. Нормально греешься? Идеально? Еще здесь поставь. Ух! Показывай. Типа как? Ну-ка еще раз. Дымовуха пошла. Главное не пропахнуть этим всем. Вообще кайф, да? Или воняет? А я тебе, кстати, чупик купил. А мне зачем? Просто на. Возьми. Второй кому-нибудь тоже дай. Кайфово, да? Смотри, кириешки застывшие. Давай посидим, отдохнем, покайфуем. Да я зажгу ее. Так потом дай. Давай завтра тоже бутылку купим. Не бутылку, а купишь это тоже. Да, ну завтра, да, при чем? У тебя сейчас пальцы сгорят. Где? А, давай. Он, короче, обиделся, то, что я ему зажигалку не отдаю. Я ему говорю, я сниму про нее видос, погреюсь и отдам. Он пока не понял еще этого. Да? Не понял? Приятные звуки такие. Там главное, чтобы не пропахнуть. Отходи. Да ладно, скажу, мусоршка здесь рядом. Вот теперь разошелся огонь. Я поближе сяду, погреюсь. Ох, как хорошечно. Давай грейся, садись, братанчик. Че ты ушел-то? Я тебя спас просто на моя. Ну я же ее купил. Короче, он меня сегодня спас. Ну, меня бы там не расстреляли, если честно. Просто испугалась. Давай, поджигай. Долго держи. Я сейчас пропахну. Давай возьмем лучше бумагу. Посиди пока тут, я возьму бумагу. Погрейся, ладно? Окей? Дай покажи. Она мне нужна. Смотрите, а это начинает гореть. О. Я пока камеру тут оставлю, чтобы было видно, как горит все. Ох, красота-то какая. Находи пока что еще поджигать. Ладно? Вот я вот беру всегда листья. Вот листья хорошо. Вот здесь мы разжигали костер тут раз. Дай. Ладно, подожди. Сейчас будет петарда. Дайте вот эти деньги, дам это мне зажигалку. Ты свою купишь. Тут как раз 20 рублей. Она 17 стоит. На вот эти. 30 даже. 40. Давай. На. Дай. Обратно. Я ее тут оставлю. Зажигалку? Да. Зачем? А я же ее домой не заберу. Надо что-то еще поджечь быстрее. Пока не это. Я нашел. Вот. Где зажигалка? Давай быстрее подожди. Ай. Блядь. Сука. Блядь, пальцы. А, сейчас разгорится бутылка. Положи ее, она разгорится. Если Это что... что? А? Это? Да. Вот, смотри, пошел. Ребят, мы вообще греться пришли, давай погреемся.
Мы же пришли сюда не просто костер разводить, а грязь. Правильно? Это что было? Она шикнула. Там газы были? Нормально, сейчас загорится. Так на край ты ее не ставь. Ну что, такая же бутылка. Я сейчас нахуй здесь петарду. Петарда? Ну сейчас найду какую-нибудь. Я нашел какую-то. Без. А я жишку нашел. Че, плохо разгорается? Знаешь почему? Бумага нужна. Вот смотри, сейчас возьму вот лист. Листья. Начнет все гореть. Как ты там записан в ютубе? Детуберс. Вот. Результат. Давай искать, что еще поджечь. Я тут пенопласт где-то видел. Что ты видел? Пенопласт. Так. Следи за костером, следи. Вдруг разгорится не туда. И пожар. Вот с крышкой бутыль. О, там давай сюда есть. Я тебе говорю, следи за костером. Вот он. Смотри, он какой писюлечный стал. Закидывай бумажку какую-нибудь. Стой, пока ничего не делай. Сейчас я ее зажгу, и будет пипец. Хорошо, упаковка от ММДС хорошо горит. Давай, сверху ложи. Петарду сюда делать, что? А там лед. Угу. Я тогда камеру здесь оставлю, чтобы было видно, что тут происходило. Куда бы ее только поставить. О, смотри, бутылки загорелись. Здесь ее ставить? Да нет, пока я туда-сюда хожу. Следи только, ладно? Окей? Не ходи за мной. Так, пацаны, вот так можно сказать на камере. Я только что разумею. Мы сейчас тут сидим, греемся. Завтра еще сюда приходим. На ночевку не сможем оставить. Тебя звонит, братух. Тебя Максим звонит. Тебя блоги звонит. Все. Вон, Тотик. У тебя что, вообще ты? Да. Чем это? Вот так выглядит. Мне позвонил мой друг Максим, сказал, что гулять сейчас типа придет сюда, вот смотреть лампа. Тут бункер был, говорю ж тебе. Так. Бутылка что, не лопается, нет? Давай возьмем вот эту вот. Сверху. Сейчас возьмем бумагу. Бумаги всякие. Они сырые, блин. 10-ю сходим. 10-ю? Да. Это где? 10-этажка. Ща. А что ты вот это не взял? Не поджег. Смотри, что со мной есть. Жишка. Я же курю. Я тоже. У меня есть, но это не мой вейп. А чей? Максима. Он же тебе жишку дает? Надо. Ребят, вот такое вот видео у нас получилось офигенное. Всем пока, пацаны, мы уходим домой. Да нет, еще не пока. Он еще... Вейп вообще чумовой инструмент. Мне опять звонит мой подписчик. Наебал меня он уже. Знаешь, какая сейчас петарда будет?
дерево обнял. О! Это все? Ты пизда. Сейчас нам как-нибудь по глазам уйти. А ты слышал, она шипанула, все. Она пустила дымок. Все. Было слышно? Все, она шикнула. Давай быстрее бегаем. Да все, она пустила. Нет. Да. Нет. Я-то вижу, она все бомбанула. Давай сначала костер потушим и все. Она все бомбанула. Ты слышал? Я слышу. Она все сгорела. Видишь, она догорает. Нет. Ты куда? Посмотрим. Второй ряд начинает подгорать. А? Второй ряд начинает загораться. Ладно, туши, идем. Тихо. Она начинает еще шипеть. Ты слышал этот звук? Такой пум-пум-пум. Чем ты? Звук сковородки. Яйца жарятся. Звук сковородки, яйца жарятся. Ты оттуда пойдешь? А? Погодишь меня? Погоди меня. Опять выйдем. Ага. Вообще офигенный дымочек. Понос. Дуня. Ребята, поставьте лайк, поделайте на канал. Вообще тебя не слышно, братанчик. А? Банан, тебя не слышно. Тебя не слышно. Ну так, пацаны, поставьте лайк, поддерживайте нас, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока. С вами был DeadTubers с ником 5. Пока всем. Кстати, вот там мой дом почти близко. И зажигалка впустую, и все впустую. Ну ты слышишь? Ну, жалко, что она не взорвалась. Надо бы ее об стенку кинуть. Она бы взорвалась, да? Да, прям все поебал вы. Да. А мы ее просто впустую сожгли, и она зашипела. Ну всем пока-пока, пацаны. Пока.